Некоторые подлецы связали женщину и ее бойфренда веревкой, а в следующий момент резко запустили двигатель яхты. Как только лодка тронулась, веревка натянулась с силой и обоих рванула в сторону. Они с плеском упали в холодное море. Они отчаянно пытались всплыть и освободиться от веревки, но хитрые пираты не дали им ни единого шанса. Они увеличили скорость яхты, а самое страшное было то, что вокруг находились острые коралловые рифы. Чтобы защитить свою девушку, Бонд прикрыл ее собой, принимая все удары кораллов на свое тело. Он не знал, что из ран потечет кровь, и это привлечет двух хищных акул. К счастью, Бонд был достаточно ловким. Он вовремя изогнул тело и чудом избежал нападения. Тем временем пираты на яхте тоже заметили акул. Их главарь немедленно приказал развернуть судно и вернуться к месту, где появились хищники. Они хотели использовать пленников как приманку, чтобы поймать акул. Но для Бонда это был идеальный шанс на побег. Когда яхта поворачивала, он и его подруга нырнули поглубже и привязали веревку к ближайшей подводной скале. Когда яхта снова пошла на полном ходу, Бонд крепко держал веревку, чтобы она застряла и натянулась сильнее. Пираты решили, что поймали огромную рыбу и добавили оборотов. Наконец, усилия Бонда дали результат. Веревка с громким треском порвалась. Поплавок, прикрепленный к концу, отлетел и ударил одного из пиратов по голове, сбив его за борт. Мгновение спустя две акулы вынырнули и тут же утащили несчастного под воду. Тем временем Бонд и его подруга остались живы. Остальные пираты взбесились. Главарь сам схватил руль и направил яхту прямо на Бонда, чтобы таранить его. Когда лодка приближалась, Бонд понял: если сейчас не избавиться от веревки, их поймают даже после столкновения. В последний момент они вместе развязали веревку и нырнули на глубину. Под водой они нашли кислородный баллон, который пираты раньше бросили, охотясь на акул. Теперь у них было около 30 минут воздуха. Пираты искали их повсюду, но, не найдя следов, решили, что акулы уже съели обоих, и отплыли. Спустя некоторое время Бонд и его подруга всплыли, жадно вдохнули воздух и вернулись на свою яхту. Они выжили.